жертву вечернюю, благоухание, приятное перед престолом благодати, и соедини нашу молитву с молитвами всех святых, молящихся Тебе на небе и на земле. И услыши молитву всех молящихся о нас во благо нам. И нашу молитву прими от всех заповедавших нам молиться, а не спаси их и помилуй. Родных и близких, Господи, посети, избави нас здесь, из селения наше жилище от пожара, воров и нечистой силы. Пощади добрых, знающих имя Твое святое, миссионеров, христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам. И сегодня нас, Господи, защити в этом граде, где столько людей погибло, которые не знали Тебе и отошли в вечность, чтобы мы там возвестили и правители безбоязненно о имени Твоем святом. Место сие да будет освящено. И всякий здесь пребывающий, чтобы мысль направился к горнему, к вечному, ища Тебя, истинного Бога, Христа. Господи Боже наш, слава Тебе за покой этой ночи, за эту грозу, которая пробуждала для сна, которая напояла эту землю. Благослови живущий здесь народ и обрати к Тебе благодатью Твоей. Ибо нет иного Бога, столь любящего создания Твоего, как Ты наш Господь и Бог. Хвала Тебе, слава, честь и поклонение, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Говори, Господи, Владыка, слушает и слышит раб Твой. Аллилуйя. Доброе утро. Доброе утро.